Судебная стоматология. Обратился клиент, который получил досудебное требование от адвоката на 1500 евро. Стоматологическое лечение, которое, по его словам, должно было быть покрыто государственной страховкой. Клиент отметил, что полагался на врача, а тот уверял, что у него все в порядке, касса покроет все необходимые издержки, бумаги подписывать не нужно, мы все сами сделаем. В итоге пациент расслабился, ничего не проверил, не получил на руки план лечения, а через полгода оказалось, что документы в кассу так и не были поданы, и страховая не оплатила ни евро. Врач прислал в счет, потом напомнил, а потом подключил адвоката, и вот уже досудебное требование. Такая история не редкость. Многие пациенты в Германии уверены, что касса покроет любые медицинские расходы. Но в стоматологии это не так. Касса покрывает только простое, экономически оправданное и функциональное лечение. Эстетика, комфорт, современные материалы и методы все это в рамок обязательного страхования. Импланты, керамика, частичная анестезия, профчистка это уже платно. Врач обязан заранее согласовать план лечения с кассой, а пациент понимает, что из предложенного реально оплачивается государством. Без этого вы рискуете получить счет на тысячи евро и даже судебный процесс, как в описанном случае. Чтобы не оказаться в такой ситуации, лучше всего заранее иметь дополнительную зубную страховку. Она покрывает ту самую дорогую разницу, которая возникает между тем, что предлагает государство, и тем, что действительно нужно вам как пациенту. Такая страховка может компенсировать частные расходы на импланты, керамику этические коронки, эстетические реставрации и профчистки. Нюанс в том, что оформить ее нужно заранее. в большинстве тарифов есть лимиты на выплаты в первые годы и период ожидания, прежде чем страховка начнет действовать. Важно понимать, что начатое или запланированное лечение она не покроет. В Германии конец года лучшее время, чтобы заняться этим вопросом. С 1 января обычно начинаются новые расчетные периоды по полюсу. И чем раньше вы оформите страховку, тем скорее она начнет работать на полную мощность. Особенно это важно, если вы знаете, что в ближайшие 2 три года могут понадобиться серьезные стоматологические процедуры. Я помогу разобраться в условиях, выбрать надежную страховку под ваш бюджет и риск профи. Проверю ваш план лечения, если нужно Подготовлю обращение в страховую или возражение по счету.